Вот так начинается наше утро на Саране. Аликаев камень. Вика еще спит. Я сходил на рыбалку за Хариусом. Но пока что-то по нолям. Пока еще не кормится Харизок. Вот такая вот речка. Сарана красивейшая. Вода прозрачная. Купался. Не в этот раз. Вода холодная всегда здесь. Солнце встает. Вот такой вот рассвет. Шикарный. Вот у нас в кузове кемпер такой. Своеобразный. Пока тканевый. Марин утес или Аликаев камень. Костерочек, дровишки.